Вот амортизатор от классики, задний, если не ошибаюсь. Он мне пригодится. И еще один. Ну, пока вот такой вот набор. Дальше посмотрим, что еще понадобится. Поехали. Также мне еще понадобится одна деталь. Это два отрезка трубы, которые входят друг в друга. Сейчас у меня этих труб нету. Когда они у меня были, я делал из них вот таких вот два пенечка железных, чтобы поднимать автомобиль. Насверлил отверстий. И вот так вот болт вставляешь и поднимаешь, подставляешь под автомобиль. Когда у меня был старый Жигуль, и мне приходилось часто его ремонтировать. Вот эта вот вещь мне понадобится.
Для начала испытаний попробуем прижать вот такой вот брусок 50-й, ну, к примеру, по центру верстака. Ослабляем вот этот крепежный болт, поворачиваем струбцину. Если доска у нас будет здесь, то есть сюда. Если доска здесь, вот так. Двигаем, фиксируем болтом, ничего не двигается. И с помощью вот такого механизма прижимаем. Держится вообще мертво. Все, можно производить работы. Например, строгать. Следующее испытание. Попробуем зажать профильную трубу. Вот такая вот, друзья, у меня получилась отличная струбцина тиски, которая может перемещаться по всему столу и в любом месте прижимать любую деталь. Если я с ней поработал, ее очень удобно можно отодвинуть к стенке, и она не будет мешать. Также можно зажимать довольно высокие объекты. Вот, например, вот такой вот пенек. Помимо того, что можно винт выкрутить выше, так еще и сама вот эта вот башня выезжает и поднимается вверх. И мы фиксируем заготовочку. Так что, друзья, если вам понравилась такая самоделка, пожалуйста, поставьте лайк, подпишитесь на мой канал, нажмите на колокольчик, чтобы не пропустить новое следующее интересное видео. От себя хочу пожелать вам удачи и добра. Пока-пока.